Запахло весной, боль снимет рукой. Пойдемте? А чаечек Ну, либо можно подождать. 5 минут. Окей, да. Я не тороплю. Я себя перестал слышать. Ему-то, наверное, еще больно будет. Хей, хей! Да, да. Опять ты? А, если у нас там получается. Как так можно? Почему твой телефон подключается к моей машине быстрее, чем мой? Я вам одну звезду поставлю. Хорошо, Можно уже ехать. едем. Казалось серьезно, качал ответ головой. Когда я сказал, что отнял эти розы в киоске на Первой Ямской. Как было тепло, что нас с тобой вместе